Пару лет назад в новостных источниках гремел громкий заголовок. Под Москвой обнаружили море. Мало кто знает, но Москва-река теряет около 30% своего объема, проходя Москву. Но куда же девается эта вода? Часть реки, так же как и все остальные небольшие каналы, впадают в подземное море Москвы, которое, по официальным данным, больше, чем Черное море. Но кто и при каких обстоятельствах обнаружил его? Как нам говорят, это сделал академик Губкин, когда искал нефть под Москвой. Но кто вообще разрешил ему рыть землю Москвы вниз? И неужели в этом была острая необходимость? Кстати, это были 30-е годы. Именно тогда начали строить метро. Совпадение на совпадении. Не кажется странным? Если хочешь узнать больше о нашей реальной истории, то подписывайся на наш телеграм-канал, ссылка в профиле.